Всем привет! Если вы это видео, значит ты на моем канале Дианка Дианка. Итак, в общем, сегодня наше видео о топ-5 шпаргалок. Топ-5 шпаргалок на экзаменах в школе и в институте. Так, первая шпаргалка. Шпаргалка на ногтях. Именно шпаргалка на ногтях. Только для девочек. Ну, хотя, можно и для мальчиков шпаргалка на ногтях во-первых может выглядеть как маникюр и шпаргалочка, но есть один минус пространство, десять пальчиков. Вторая шпаргалка умные часы. Сейчас появилось очень много часов. Техника не стоит на месте, поэтому как бы есть такие часы, на которых можно просто записать информацию да и все. Это на втором месте. На третьем месте шпаргалка под юбкой. Да, шпаргалка под юбкой. Именно используется очень много девочек. У меня, кстати, тоже есть юбочка. Сейчас. почему-то сама. Ее можно просто легко взять и под нее шпаргалку. Для девочек это будет просто очень-очень хорошо. Ну, либо взять, и засунуть ее под колготки. Да и все. Вот и шпаргалка. Сиди, посмотри, все нормально. Так, третья шпаргалка это наушники. Да, именно сейчас появились такие наушники, на которые можно записывать информацию. Но для этого нужна обязательно длинная кофта. Потому что надо приложить наушники, очень стало вот прикрепить и иногда прикладывать куху. Например, вот так вот. Ну или вот так вот. Даже пример покажу. А, знаю. Да. Например, ответ варианта А, Б или В. В. Ну, в принципе, не зависит. Потом э, и самая пятая шпаргалка, это знание. Поверьте, никакая шпаргалка вас может не спасти. Например, запарахлять часы, наушники, ну или ногти смоются. Тем более, поверьте, знания это самая лучшая шпаргалка для вас. Ну. Тут уже можно выйти на шпаргалки. Я не знаю, сухо они вытягиваются оттуда, оттуда или оттуда. Ну, в общем, знание это самая лучшая шпаргалка, потому что они, она не сломается, она не потухнет, она не уйдет. Ну, за знания могут, но только, здесь за в кавычках у дураков. Итак, в сегодняшнем видео я вам хотела показать, что знание это и правда очень-очень самая лучшая шпаргалка для всех. Ну, в общем, это были топ-5 шпаргалок. На экзаменах в институте и в школе. Так, ставь лайк, подписывайся на канал. Вы были у меня на канале Дианка Дианка. Всем пока-пока.